Добрый день, дорогие мои. Продолжаю следить за тем, что происходит в Чихачево, и хочу поделиться своими размышлениями уже на этом этапе. В Чихачево я еще не съездил, я думаю, что не очень созрело мое присутствие там, но слежу по СМИ и по тому, что происходит, за всей этой борьбой, которая происходит вокруг отца Ананикия. И интересно теперь новые, как говорится, тенденции. И, на мой взгляд, я понимаю теперь, почему не очень-то вмешиваются какие-то администрации там или в это дело. Сейчас я вам расскажу. Но сначала хочу прокомментировать два ролика, которые вышли на YouTube. Один ролик — это зачитывание анонимного письма некой дочери, которая вызволяла от отца Ананикия свою мать. Он выпущен на канале Ахилла, но мне кажется, это канал поддельный какой-то, вот не тот оппозиционный Ахилла. Если это тот оппозиционный Ахилла как сайт, то он опустился ниже плинтуса, либо по своей глупости, либо по своей, значит, этой. Но, тем не менее, письмо достаточно примечательное. Мне оно интересно тем, что я этот стиль, в котором написано это письмо, знаю. Больше того, мне кажется, я знаю, кто писал это письмо. Потому что я такие показания читал на себя от некоторых свидетелей. Ну, а те, кто живет в Рязани, слышали такие показания еще раньше меня. Этот стиль, вот этот, который можно охаять все, что хочешь, и превратить все белое в черный цвет, он характерен у нас в Ивановской области одному человеку. Я думаю, что письмо именно им и писано. Писано так, что можно все, что хочешь, таким стилем опорочить. Я вам могу, например, давайте я вам опишу одно страшное событие, прямо сильно для меня тяжелое, и мне пришлось, мы с матушкой ехали почти сутки, чтобы вот попасть на то, что нам обещали, и пришлось ночевать там, вот ехать в этих душных автобусах, они всегда дымят, эти автобусы. Вот, и вот ты едешь, а тут кашляют, чихают, потом от всех пахнет. В Москву приехали, там опять вот это, спускаться нужно в это подземелье, а там эти жуткие электрички глотают людей, люди все толкаются, грустные лица у них, у этих людей. Но только на вторые сутки мы попали, вышли в центре города, огромнейшее здание, подавляет тебя это здание. У здания какая-то охрана, люди толпятся, не пропускают просто так, не пропускают. Огромная дверь, стоят охранники, дай билет. Ну хорошо, у нас билеты были, но ведь туда войдешь, фотографировать нельзя, кричать нельзя, петь нельзя, плясать нельзя. В туалет пойдешь, там такая чистота, вот прямо издевательство над деревенским человеком, что человек в деревне живет, ходит в туалет на дворе, а они вот такую чистоту создают. Ну, в общем, я не знаю, высидели мы, конечно, с трудом все то, что там было, тем более кончилось все убийством, да еще не один, там одну зарезали, другого зарезали, то есть, сплошной детектив. И это был спектакль «Царская невеста» в Большом театре. Ну как можно такие спектакли давать? Вот этот стиль, которым можно гнобить кого хочешь, описать все, что хочешь, и показать все, что хочешь в своем свете. Поэтому мне забавно, что включили такую меру против отца Ананикия, и эта мера говорит о том, что здесь уже серьезные силы работают.
Но я следственным органам хотел бы обратить внимание все-таки на это письмо. И все-таки найти его авторшу, потому что если это реально дочь, которая написала заявление о том, как вызволять свою мать, то в показаниях в этом письме этой дочери прямые обратные свидетельства. То есть, давай, вот если вы послушаете, то там что описано? Приехали в Чихачево, тут все плохо. Пауки, значит, ползают по стенам. Мать она увидела, матери предложила, поехали обратно. А мать сказала: нет, не приставай ко мне, я здесь живу. Мать там живет якобы 10 дней. Это первый раз. Потом она пришла к отцу Ионикия, это дочь. Ей не понравилось, как там проходит исповедь, что нужно на коленках стоять, тут еще что-то, грехи простили. Но она прямо пишет, что я попросил, чтобы мне разрешили походить по территории, поискать свою мать, и он разрешает. То есть, если бы он этих удерживал женщин, зачем бы ей разрешать ходить по этой территории? Она идет по территории. Она находит опять мать. И что? Она описывает, как живет эта мать. Да, она по 10 часов трудится. Да, она тут питается той пищей, которую, в общем-то, дают. Это все, это же все право матери. Я посчитал поначалу, что вполне может быть неадекватная эта мать. Туда попала, она как-то себя не соображает, не знает, как, значит, там быть. Из тех фамилий, которые я прочитал в деле, я знаю нескольких с такими фамилиями женщин, и я удивился, я, в общем-то, неадекватных не знал. Это же наш возраст, это же наши все эти. Так вот, из родников. Так вот, очень интересный эпизод там о том, как она говорит: здесь запрещают звонить, мать прячет свой телефон в сапоге и звонит мне ночью, выбегая в лес и разговаривая со мной из леса. То есть она напрямую рассказывает о том, что мать может в любое время, даже ночью, выйти в лес, или если в лес, то и на дорогу, а дорога рядом с большой дорогой, то есть и может звонить. Но мать живет там 10 дней, значит, она где-то заряжает этот телефон. Каким-то образом она его содержит, этот телефон. Вот. В лес там все бегают, там очень плохая связь. Там просто так с телефоном не поговоришь в любой точке, там рядышком нет. Приходится искать место, где у тебя этот телефон говорит. И поэтому вот это письмо, это прямое свидетельство, что никакого удержания, никакого насилия и никакого, значит, со стороны отца Ионикия не было. Я прошу обратить в следственные органы на это письмо. Но там ведь есть мотив, что запугивают смертью. И вот это для меня самый смешной мотив, потому что у нас запугивание смерти – это вся каноническая сущность церкви. То есть любой идущий в храм, он знает, ты смертью умрешь, если не будешь причащаться, если не будешь, и вечная жизнь у тебя не наступит. Поэтому можно обвинить всю церковь в том, что она запугивает смертью и заставляет покупать свечки, ставить, значит, платить деньги за поминание, стоять на молитвах и так далее. Все, любого священника, потому что у него это обязанность такая — спасти от смерти. Спасти от смерти. Но точно так же можно врачей обвинить. Если ты приходишь к врачу, он тебе выписывает лекарство и говорит, что ты умрешь, если его не принимаешь, или не ложишься на операцию и умрешь, если не сделают эту операцию. Врачи тоже получаются такие же удержатели, такие же вымогатели, такие же и так далее. И так далее. Мы войска создаем для того, чтобы избавить нас от смерти, если враг придет. В общем, конечно, полная бредятина. Но в другом ролике, который назывался
значит, репрессии в Чихачево, я, кажется, нашел причину того, почему не вмешиваются в это дело какие-то официальные лица и какие-то органы. Вот. Там выложен кусочек, в котором отец Ионаникий отвечает на вопросы. Давайте я вам поставлю этот кусочек. Батюшка, можно еще вот вас спросить, а как вы думаете, руководство нашей страны, оно все-таки желает, чтобы народу стало лучше, или все-таки не будет этого? По нам правитель. Какие мы, такой правитель. Неужели не будет этому конца и края? Будет. Когда Господь повернет время. Когда до горя, тогда все до Бога. Потому в тесноте уже жесткой уздой придем мы в церковь к Богу. Будут молиться те, кто и не думал молиться, и не пойдут, а побегут. Еще не пришло время немного. А после нынешнего руководителя-то будет еще кто-нибудь лучше, хуже? Не ожидайте лучше. Ну, вот видите, он так отвечает на вопрос, какая у нас власть. И я так понимаю, что кто-то интерпретировал, что таким образом он критикует власть, как схимонах Ионаникий, как схимонах Сергий в Среднеуральском монастыре. И там, конечно, произошла такая буча. И кто-то предположил, а кто-то подсказал, что, наверное, у Чихачева такое же может событие произойти. Вот он, видите, критикует, вот он, значит, таким образом. Слушайте, я не знаю, я этот ролик, по-моему, уже лет 15 назад видел. Вот с этим высказыванием. Но, зная отца Ионаникия и бывая на его службах, вообще надо понимать, что он так говорит все время. Вот 27 лет я его знаю, и у него практически одна и та же проповедь. И в ней звучит, что власть такая, какую вы заслужили. Но нужно слушать проповедь от начала до конца, грубо говоря, а еще и его разговоры с теми, кто приехал, чтобы понять, что по грехам нашим все происходит вокруг. Что если вы жалуетесь на эту власть, то вы сами виноваты в том, что она такая, какую вы заслужили. Какую заслужили. И понятно, что критика-то на это может быть в разное время с разных сторон, но он никогда не произносил ни одного руководителя вслух. То есть я к нему ездил, когда Ельцин был, я к нему ездил, когда, значит, все, ну, в общем, всю череду этих, и всегда это проповедь. Но это проповедь о том, как мы виноваты в том, что у нас вокруг происходит. Больше того, он иногда говорит, это восприятие тех, кто виноват такой власти. Мы с ним разговаривали на эту тему. Вот. Но его-то тема может быть все время маленечко пессимистичная о том, что вот, будет другие времена, будет это. Я не очень понимаю, почему он это всегда говорит. Может быть, это для того, чтобы обострить вот это чувство у людей своей необходимости исповедаться, причащаться там, вот. Потому что и в Евангелии у нас все время последние времена, вот и надо ускорить все это на ту категорию людей, которые к нему приезжают, а приезжают больные люди, еще раз повторяю. Там 9 из 10 людей больны душою, а 5 из 10 больны головою. И для них вот это необходимо понимать, что завтра может все случиться, все будет еще хуже, если вы не покаетесь, если вы не поисповедаетесь, если вы не причаститесь. Он стремится же всех причастить.
Причем, если опять в письме осуждают, что общая исповедь и всех причащает, кто захотел, слушайте, это делал отец Иоанн Крестьянкин. Ой. Извините, это же делал отец Иоанн Кронштадтский. У него та же самая была способ, 5000 человек вокруг, все исповедаются и потом из многих чаш причащаются. Обычный способ вот производства причастия, как у первого святых, они тоже общую исповедь имели, и потом все причащались. Поэтому я не вижу причин обвинять, кроме вот ту, которую я сегодня вам назвал. Похоже, что вот кто-то решил, что надо с экстремизмом покончить, кто-то в епархии подсказал, что у нас тут есть один экстремист, и, может быть, скинул вот этот старый ролик с этой проповедью, и поэтому никто не может вмешаться. А как вот ему сразу скажут, там против Путина, а ты тут на это? Вот, поэтому знаете, что когда вы меня спрашиваете, что же делать, что может помочь, я считаю, что может помочь только одно. Письма, обращения к Владимиру Владимировичу. Лично у меня все мои дела остановились так. Когда я написал 6 писем Владимиру Владимировичу, в конечном итоге остановили мое дело, вот оставили меня в покое. И здесь нужно, чтобы на этом уровне тогда разобрались. Чтобы на этом уровне послушали, есть там критика Владимира Владимировича, нет. Вот там критика нас, которые вот так, критикуя власть, сами же виноваты, что ее видим в этом свете. Ее видим в этом свете. А сейчас желающих показать ее в этом свете, и что в этом свете старцы какие-то его критикуют, там какие-то авторитетные люди его критикуют, очень много. Потому что Владимир Владимирович взялся за то, чтобы почистить. Мы видим огромное количество сейчас коррупционеров, которых берут, сажают, значит, и всячески попытку очистить общество от этого. И поэтому организации того, что якобы тут все против Путина, начиная старцы, они могут быть такие провокации. А тех, кто реально против Путина, а тех, кто реально боится того, как он их прижмет и как захочет навести порядок, в том числе и в церкви. Я уже говорил, что только Путин сейчас способен навести порядок в церкви, хотя бы захотеть, чтобы структура наконец-то была, уж раз она государственная, на пользу государству, а не так, как она сейчас живет, выкачивая средства из людей, живя для себя, еще и вредя духовности государственной, в том числе и гнобя вот старцев и других людей, вот, в том числе теряя священников. Опять вчера сообщение, что умирает, и вот кто-то следит, что за список, говорит, ну лучший умирает. А эта церковь должна была позаботиться, чтобы все-таки сохранить своих служителей и своих прихожан. Так что, дорогие мои, будем дальше следить, будем дальше разбираться. Вот, помоги, Господи, отцу Ионаникию, помоги, Господи, следственным органам. Я понимаю, в каком они сейчас положении. Дело-то ты завел, а как прекратить? А если ты прекращаешь, а там действительно что-то на Путина и все остальное. Сейчас бедные эти следователи. Они сейчас не знают, как все закончить, поэтому только нужно взобрать вверх и вверху закончить. В Ивановской области никто дело не закончит, так и будут мурыжить туда-сюда. Ну, а епархия все показала. Все показала. Больше того, я еще раз повторяю, я считаю, что это из епархии пошла инициатива. Ефанов нашел тот, кто письмо написал. И вот такой аноним написал текст этого письма. Для меня абсолютно понятно, кто это сделал. Все, здоровья всем вам, радости. Будем дальше наблюдать, как все это происходит. Аминь.